Ну давай, поехали. Мы уже дрова заложили. Дрова я уже показал примерно какие. Ну, мы рекомендуем, чтобы задымление стекла было минимальное. Первое, использовать сухие дрова лиственных пород и использовать верхний розжиг. Потому что при верхнем розжиге выделяется гораздо меньше дымовых газов, которые заполняют топливник и могут закоптить стекло. Нижнюю надо открыть, поддувало подачу нижнего воздуха. Открыто, да? Да. Ну вот и. Ну давайте зажигаем. Видите, мы дрова березовые положили вниз топливника, а сверху положили такие щепочки тоже сухие. Ну давай, Саш. Ну, обыкновенно все вот. Немножко щепочек сухих, бумажка и зажигалка. Да, подольше подержи, не стесняйся. Ну, давайте закрываем и пусть пламя принимается. Ну, пока можно посмотреть на внешний вид этого камина. Мы уделили большое внимание его дизайну, пропорциям. Ну, самым главным элементом является такое вот цилиндрическое стекло. Аналогов среди российских изделий мы не видели. Ну, вопрос пропорций, дизайна, это, безусловно, вопрос вкуса. Но мы делали в соответствии с теми вкусовыми требованиями, которые есть у нас. То, что это должно понравиться всем, мы не претендовали. Камин Визиера — это не 100-долларовая купюра, чтобы всем нравиться. Вот, наверное, многие видели предыдущие лабораторные видео о том, как в этом камине, на несколько часов, на 3-4 часа появляется эффект такого парящего пламени, которое достичь, довольно легко, выполняя простые наши инструкции и требования руководства по эксплуатации. Вот попробуем все это показать. Снимаем в реальном времени. Я повторюсь, что мы находимся в магазине «Дачный эксперт». Замечательный, хороший очень магазин. Ну вот пламя пошло веселей. Ну, по сути, мы сейчас выполняем первое такое действие по получению красивого парящего пламени на много часов. Для этого надо нажечь кучку углей. В которые должны превратиться вот эти вот дрова. Ну, еще раз делаю акцент, если вы покупаете довольно такую дорогую печь, которая может выполнять такие интересные визуальные эффекты с пламенем, то, пожалуйста, выполняйте несложные наши требования к дровам, к топливу. Но вот нет же ничего такого хитрого в этих березовых поленьях, которые полежали на улице. Не используйте сырую елку, сырую хвою, из которой будет много выделяться очень всякой пиролизной дряни, которая будет просто закапчивать стекло. Ну, видите, что дымление первоначальное в топливнике практически исчезло. То есть те пиролизные газы, которые выделяются из щепы для растопки, они сгорают, а не конденсируются в виде вот этого белесого дыма. Но вот потихонечку вот эти угольки от щепочек будут сыпаться вниз. Верхняя подача воздуха сейчас открыта, и поэтому те дрова березовые, которые мы заложили вот такой поленницей вниз, видите, они уже начинают прихватываться.
Но обратите внимание, что вот стеклышко как было безупречно чистое, так оно и остается безупречно чистое. Ну, видео никакого экшена не предполагает. Наоборот, мы постараемся снять такое скучное видео, максимально вот в реальном времени, от розжига до получения парящего. Ну, чтобы получить парящее пламя, нужно использовать все возможности пиролизного горения, которые используются в этом камине. Что это такое? Ну вот, у любых дров есть две фазы горения. Ну, я достаточно упрощенно говорю, популярно, но это, тем не менее, для простоты понимания. Первая фаза горения – это при нагреве деревяшки. Из нее начинают выделяться в виде газа те пиролизные химические вещества, которые содержатся в любой древесине. То есть эти вещества закипают, испаряются и выбрасываются наружу из полена. Там они либо сгорают, либо конденсируются. Ну, так же, как вот пар конденсируется в виде тумана, точно так же вот эти вот пиролизные химические вещества, содержащиеся в древесине, конденсируются в виде вот этого белесого дыма, белого такого. Так вот, в чем задача вот этого камина пиролизного горения? Из поленьев выделить вот эти пиролизные газы в нижней части топливника и сжечь их в верхней части топливника. Но чем попробуем мы сегодня позаниматься? Вот сейчас мы нажигаем кучу углей, березовых, таких хороших, нажористых углей. Затем мы на эту кучу углей положим, ну, вот такие поленья чуть покрупнее. Вот это такие вот мы сжигаем поленья потоньше, а здесь такие они вот пожирнее, что ли, да? Вот. И что будет происходить? На эти поленья, которые потолще, мы их потом положим на кучу нажженных углей, из них начнут выделяться пиролизные газы, но поскольку нижний воздух мы перекроем, они сгорать там не будут. Почему? Потому что температура там есть, а окислителя, кислорода воздуха, нету. И только после того, как они будут подниматься в верхнюю часть камина, вон туда, вот не видно нифига, бликует, там они будут сгорать. Почему? Потому что там есть температура и там есть воздух. Кстати, если вот внимательно посмотреть на то, как горит полено, вот давайте посмотрим вот сюда, ну, видно, что это горение очень напоминает горение вот газовой горелки. Видите, вот из полена выделяются пиролизные газы, и тут же они загораются. Но вот речь шла о том, что этот камин горит 40 минут. Конечно же, это неправильно. Несмотря на то, что Кирилл очень опытный, матерый специалист, и Толя еще более матерый, но тут они немножко маху дали, и на старуху бывает проруха. Вот видите, что горение идет непрерывно уже 20 минут, а закладка дров, ну не знаю сколько там, 3 килограмма, может быть, не положили. Она еще только-только занимается. Только-только занимается. Ну, собственно, чего мы ждем, я могу повторить. Мы ждем, когда вот эта первая закладка дров превратится в такую симпатичную кучу березовых углей. Так, ну вот кто самый дотошный? Вот кто-нибудь видит признаки закапчивания стекла? Ну, вроде нет. Ну вот уже 25 минут у меня на хронометре, на видеокамере. Но при этом еще вот закладка только-только тронулась. Только-только тронулась. Только-только принялась. Вот даже если к камину не подходить и ничего с ним не делать, ну, я думаю, все это вот, этот процесс будет продолжаться часа 3 как минимум. Ну, еще скажу, что для корректировки вот картины горения
Можно разно экспериментировать с раскладкой дров. Ну, видите, мы дрова уложили достаточно плотненько. Прямо такой поленницей, что ли, вот. По ширине топки. Поэтому вот картина горения такая, что языки в основном вырываются, ну, справа и слева. Ну, можно укладывать дрова костерком. Можно укладывать еще как-то. Но при этом качество горения, вот эта вот картинка огня, ну, собственно, ради которой, наверное, и покупаются эти камины, будет очень красивой. Вот видите, сейчас пламя вырывается в основном по бокам. Раскладывайте как хотите эти поленья вдоль, поперек. Только, ну, берите, пожалуйста, нормальные березовые дрова, уличные сушки. Я же не говорю про мебельную какую-то там влажность. Там, ну вот, 20%, как мы рекомендуем. Я думаю, что сотрудники магазина внимательно смотрят, что здесь происходит. Надеюсь, что-то они полезного извлекут. Давайте пару слов с Кириллом поговорим, который много лет отработал у нас в компании. Кирилл, ну пару вопросов. Вот очень просто такой вопрос, давай на фоне как-то встанем поближе. Вот есть ли какое-то изделие подобное у российских производителей, чтобы сказать рядом, да, вот такое-то, по такой же цене примерно, и с такими же качествами потребительскими? Соотношение цена-качество и плюс дизайнерский подход нет. Ну, спасибо. Нет. Ага, спасибо. Ну, я думаю, Кирилл абсолютно не предвзят, и в его квалификации вряд ли кому придется сомневаться. Ну, спасибо. То есть российских аналогов этого изделия нет, говорит компетентнейший человек. Вот в магазине какая-то своя жизнь идет. Мы тут дурака валяем, сидим у огонька. Чего и вам желаем.